Мои соболезнования по Кривому Рогу. Два слова об этом городе. Я его считаю. Это мое мнение, потому что я живу прямо в этом районе, на юбилейном. Ну, там получается такая дорога. <coughs> идет. Ну, я как не местный, приезжал на вокзал. У них он такой занюханный был для богатого города. Потом ты от этого от вокзала выезжаешь <coughs> на их одну из центральных. Улиц по ней едешь, потом поворачиваешь направо, возле торгового центра, там слева в торговый центр. Едешь, да, кругом, на котором церковь стоит, с красивым куполом. И там, в принципе, по центральному проспекту, возле, ну, там где рынок юбилейный, слева пятиэтажки стоят, хрущевки и там жил, и справа вот эти высотные дома. То есть я к чему сказал, это так предметно, я знаю публику Криворога, к сожалению, на 70% пророссийский город, не то, что пророссийский, а пророссийский пророссийский. Это при том, что у меня были там друзья этого их знаменитого, я не помню какой он, 37-й бат, на, который попал в плен Командиры подразделения. У меня в подразделении служили как и конченые с кривого рога, так и довольно-таки прикольные бойцы, ну, которым нужно было ну, найти специфический подход. И в полуватные даже воевали. Поэтому такой сложный город. Его создавала семейка Вилков, до них создавал Советский Союз мой адрес и родина, мой адрес Советский Союз. И, и Сколько людей за Россию в Кремрогу, это надо еще поискать такие города на планете Земля. Даже не Донецк и Луганск. И в этом городе проводить какие-то совещания, это надо быть кинчен-ирами. Такими кинченными. Вообще не понимать, что на одного проукраинского 10 осведомителей, корректировщиков. Вы же видите, за последние дни всем задержаний не успели сделать теракт. Даже у меня в городе, в моей родине Каменском, переселенка с Бахмута, ну, молодая женщина, наркозависимая, как обычно, наркотики это зло, должна была, ну, делала термос большой, начиненный взрывчаткой и поражающими частями. Я должна была взорвать в торговом центре. Кроме этого, теракты происходили на, на рынках в Киеве. В Днепре был взорван глава Левобережной райадминистрации вместе с женой. Жена при смерти, и он умер вчера. В машину утром садились. Я же говорю, что они от ТЦК пойдут на массовый террор. Торговые центры, Машины в общественных местах, они военных не будут искать. В АТБ, вот это все, они будут, ну, это то, что я говорил 5-6 блогов тому. И взрывы э, государственных служащих, которые занимают такую очень проукраинскую позицию. Ну и активистов, понятно, это всем вам. Потому что такие, как я, весьма тоже опасные люди, потому что. Темы военные, которые я поднимаю в военных ведомствах, они приносят огромный урон российским агрессорам. И я за это я горжусь, я публичный. И вообще, когда вот, на, на днях был Кубок Украины по футболу, выходили военные и одевали балаклавы на лицо разыграть первый мяч. Ну, там в некоторых местах ампутанты выходили, хлопцы. Э, СВАДАМИ. <къем> Я хочу подойти к войну и сказать. Ты сильно секретный. Ты прямо СССР, где Джеймс Бонд. Да ты гордись, что твое лицо враг знает. Вот так вот. Что ты ныщешь врага Украины. Ты этим должен гордиться, а не одевать эти балаклавы. Просто смешные. Балаклавы одевали. Первые балаклавы пошили англичане, когда <къем> была война турецкая, этот, э, за Севастополь битва 1855 года, когда царь Николай I делал базу для вторжения в Стамбул, это же причина Крымской войны, и им пришлось его опередить. И они шили балаклавы для того, чтобы холодно было. Крымский ветер зимой очень холодный. Но адаптировал их в нынешнем виде, когда только одни глаза видно, пиночет когда казнили гражданских без суда и следствия. Потом это масштабировало в странах Южной Америки. Военный не должен носить балаклаву. Она нужна только для одного, для того, чтобы... Вот я ее применение, ну, как для себя увидел. Ты ее одеваешь под низ, под каску. Она есть тонкая, она есть толстая. Ну, на минус 22. Ее просто удобно в бою носить. На каске. Чтобы лицо. И когда ты едешь на броне, например, ну там марш-бросок, то там же головная машина поднимает пыль, и ты будешь везть грязный. То ты я одеваешь, чтобы не лицо было грязное. И сверху очки. Все. Но носить балаклаву в, в центре страны. У меня когда-то ну, знакомый с оба вес 1 сабатера 25 бригады. его позвали, ну, он просто наводил мины на позиции. И был круглый стол на 1 плюс 1, его пригласили, он тоже был в Я говорю, ты смешной. Да сними ее, покажи свое лицо, что ты боронишь страну, чтобы с тобой гордились односельчане и все остальные. Те, которые суперсекретные, это пятое ну, управление СБУ, ну то их, может быть, и не надо показывать. А все остальные, кто воюет, они должны быть с открытыми лицами. Без всяких балаклав. Вот это еще дают интервью, там, ну, просто смешные. Голос изменяют, бэм-бэм-бэм. Балаклави, очки. Да ты вообще в канализацию сядь и давай интервью. Я к чему хоть продолжу. Вилку это был клиент, который на свободе слова Савика Шустера с поросюками, с бойцами полка Азов. Ну, там драки ж были массовые. Вилку, среди вот этих всех за Россию, он самый конченый был. Он не конченый, а конченый, конченый, конченый. Эта семейка создала этот город окончательно. А начиналось это, когда была борьба с директорией украинской. Они же тогда создали вот эти же москали, которых навезли в Кривой Рог. А потом зэков свозили на руд управления. Они создали Криворожскую Донецкую Республику. За эту неделю, за, за полторы недели, четыре или три удара баллистических по... тупо наводка, по Крывому рогу. К отелю подъезжает только Еврокомиссия, туда сразу удар. Ну, можно включить мозги, что там не надо никаких нарад проводить. Если какие-то бойцы, как пишут россияне, хотят провести нараду, то для нарады, если, как я был там полигоны спецназа, ССО и десантные. Там есть масса бункеров штабных, шикарных, Советский Союз надел. Приезжайте и делайте на закрытых помещениях там нарады, под землей. Вот стоит такая будка маленькая в лесу, туда заходишь, а там целый город-сад. Ну и нарады среди девяти этажек проводить, это надо быть, если это действительно это надо было, это нарада. Это надо быть просто конченными. Не конченными, а конченными-конченными. Золкин ну, только приехал, он же попал под этот обстрел в гостинице Кривого Рога. Он говорит, полгорода жду, но это его мнение. А мое мнение, что больше еще. Вадим Александрович, он же тоже ватный шел на президентский город. Сейчас он патриотом стал. Хуже Бандера. А был ватный-ватный. Такой ватный-ватный-ватный. Надо, надо перестать стрелять, там, посмотреть в глаза. И эти вилку, они ж Вилку может как-то начать по-другому думать. Но то, что он создал, оно по-другому думать не будет. Если ты, например... Он же тут в Днепре боролся со всеми. Там Днепропетровск переименовать не давал. Судился с нами там годами. Вот эти его Светланы Епифанцевы... Там вот у него Дипифанцева, его правая рука была в Днепре. Муж вместе боксировали 10 лет. Женя Таранов. До 91-боксировал. Доказанных только 10 заказных убийств. Отсидел пятнашку. И что и, и вил, вилку, вилку нанимал Жень для проводения силовых операций против патриотов Украины. Чтобы там, ну, ты идешь домой. У меня вот этот был Виталик, Нардеп. Я не знаю, где он сейчас делся. Раньше активный такой был. Ну там, а монтировка ударить по голове его. Вот это же все вилку о люди делали. Так они боролись с украинством. И вы думаете, что они другими стали? Я не уверен. Я просто не уверен. Если вы крем Крюмрагу хотите какую-то нараду проводить, 10 раз головой хорошо подумайте, у вас сухо, алло в голове. В том же самом Крюмрагу есть масса подземных помещений. Это Город построен на шахтах. Там и проводите нараду. В ресторане. И плюс еще вот эти конченые комиссии, которые хотят жить и в отелях. Сколько вам еще надо прилета? Вот по Одессе был прилет по этому Бристолю. Крем работы несколько этих отелей, ресторанов разбили. Да не время никаких отелей. Airbnb. Один в той хате нанялся, другой в той хате отдельно поселились и переспали, если надо вас сдадут. Если кто-то это до конца не понял, ну, всегда обращайтесь к выборам 2020 года в том же самом Крем Первое место победила партия Ахметова, он там сделал ее, назвал там соль и дружба и сердце в душе. Но они называли партию ни о чем. Мэром сделали, которого в дом застрелили. И потом заместили, застрелили. Ну, такой город специфический. Второе место, ну, как всегда, там, слуги народов ватные. На третьем месте уверенно огромными кусками ПЗЖ. И так по всей юго-восточной Украине было. И они никуда не делись, эти люди. Они ни на фронт не пошли, никуда. куда. У меня вот даже жена, которая была с Кривого Рога, с которой, за которой я там в том Кривом Рогу был так часто. У меня фамилия украинская, но ну, от папы досталась. Ну, папа был геолог, ездил по всему Советскому Союзу и жил в основном в России. Но она ментально россиянка. Ее вот это начинают, ну, например, она сдала дочку, она не моя дочка была, а от первого брака, в садик. И дочка начала на украинском больше говорить. Так ее это коребило. И там таких тонны. Да. Я же говорю до да, более точные данные, потому что я среди людей. Я вот так, я могу прикинуться ЛНР, ДНР, поставил в узкой семочке и послушать, что на базаре говорят. А не то, что, например, облизанную статистику дают Зеленскому. Ну и понятно, что Кривой Рог сейчас выступает как заложник, ну, как Путин думает. <клёх> вот и когда убили этого Гейдриха, представителя Гитлера в Праге, то что немцы делали? Они узнали данные, откуда, из каких сел эти бойцы, которые убили Гейдриха. Приехали в эти два села и всех расстреляли. Кого не расстреляли, отправили в концлагерь. То есть они всегда людей делали, брали заложников. То есть если партизан убил пять немцев, то рядом два села расстреляют. И точно так Путин действует. Этот кривой рух невольно попал в заложники так как Зеленский не хочет принимать условия капитуляции, при том, что я его критикую, я сейчас полностью на стороне Зеленского. Я ему хочу помочь во всем, чтобы у него получилось это сопротивление. То эти люди города Криворога, они как заложники. Ну и в итоге мы увидели удар в густонаселенном районе юбилейного. юбилейного. И погибло много детей, которые вообще ни в чем не виноваты. Мои соболезнования.